Юкрейнер це історії про нас, українців, великих, маленьких, початківців і професіоналів, про людей, що створюють, надихають і вражають, про тих, кого пече в серці і палає в очах. Ми поставили амбітну мету проїхати всю Україну за 16 експедицій, відвідати понад 300 міст, містечок та сіл, аби зрозуміти, ким ми є. Юкрейнер це понад 100 волонтерів і тисячі тих, хто дивиться, читає, поширює і надихається. Поїхали з нами. Ми, ми вже просто будемо їхати. Дякуємо вам дуже за гостинність. Приїжджайте ще. Таня нас приймала через каушерфінг тут. Це було дуже, дуже приємно. Дякую. Приїжджайте ще, розповідайте про нас, про Бердянськ. Ну, Як близько. тут гарно, які тут закати. Да, дуже тут красиво. Дякуємо вам дуже. Всё, приезжайте! От а чего ты думаешь, что это голубой пацан? А вон, Мариупольская ТВ. О, а, коллегурушь а, да. там дальше. А, да. Чего, я думаю, что? Не-не, уже отбой по а, всем вопросу. Ну, так так вставай сюда. Куда? Ось же ж а здесь тут, ну, тут вход, не знаю. Хто буде внести піанина, будешь ТВ. Обычно на всіх телевидениях всі важные беседы происходят в курілки. Вот. І зазвичай вона знаходиться за дверима е, телебачення. Но там тільки один чоловік стоїть і п'є каву. Непонятно, де відбуваються всі важні особиті цього телевізіння. У нього в голові. MTV. MTV. We are going to MTV. Ви коли були в ліфті? Ще не бачу. Да, так то ми довго чекали. Якби там не було написано «Ход», я думав «Ход» — це теж якесь телевидення або газета. В принципі, хороша назва — «Ход». Здравствуйте. Здравствуйте. Так мы работаем крафту, да? Да. Куда? Куда? Да. Да. Ну, да. да. за вами выйдут. А Хорошо. выйдут? Хорошо. Куда? Поехали. Лов БА. Так. венемку. БА. вот на всякий случай написать что мы тут вот если мафич короче, а то будут там искать. Еще по-любому. Богдан? Да. А, в принципе, еще не знакомы ни с кем. Дима, Паша. Очень приятно. Дима. Пойдемте к нам в студию. А Я а в... Шо, Привет, Паша. Пойдем. Как у нас нашли? Все-таки нашли, да? Нашли, да. Я просто прыгнул и все написал. Привет, Да. У меня вся, ну, лучшая работа в платформе я все равно прыгала от счастья просто, когда мы с вами созвонились и сказали, что у вас уже получится прийти. И Мухитин говорит, гадай, кто у нас сегодня был в тюк? Я, ну, там, и Я там себе он говорит, а вот эти чуваки из Украины. И я такая, вау, есть, круто, пойдем. Вы принесли какие-то видео, материалы или что-то еще? Мы просто показывали... Проходите. Мы показывали в 7 утра видео ваше по Закарпате, когда вы путешествовали. Нет, ну да, очень приятно. Нас еще видео посмотрели, очень круто. Присаживайтесь, у нас здесь МТВ Утралайф. Две минуты в студии, а уже за ноутбуком Утралайф. Показать его вот, сразу, сразу, как дома. Вайфа нету просто. Есть, есть Wi-Fi, пароля, наверное, у вас просто нет. То есть показать, что у вас тоже круто, что у вас можно отдохнуть достаточно бюджетно. И знакомить это... Мы не, лише про навчання, не лише про відпочинок, Тобто Ми показуємо, що є люди, які щось роблять. І вони роблять як туристичні проекти, так і бізнес. Усюдяки. Тут якби штука в тому, що ми взагалі не складаємо маршрутів. І, і мені, ну, ми е, в проєкті розбили Україну на 14 історичних земель і ми так її досліджуємо. Тобто зараз ми подорожуємо по Приазові, Арбатка. Генічеськ, Бердянськ, ну, по дорозі, звісно, ми там зупинялися ще в селах, і тепер ми в полі. Скільки приємно, що от такі проекти з'являються на просторах нашої страни, благодаря талантливим і Ну, І вот, наприклад, просто действиє, що обов'язково може зробити в тому місті, в який ти приїжджаєш. Железно. Теж такого немає. Я намагаюся познайомитися з людьми. І це, напевно, для мене в подорожах найважливіші люди. І тому, ну, в принципі, вже як станеться, з якими вдасться познайомитися. Якщо казати конкретно зараз про нашу подорож, то ми звісно намагаємося. Одразу знайти людей ще попередньо, про яких можна зробити якусь історію. Що, нормально, я засинав? Це супер, нормально. Якби було кофе, звісно, було б легше. Я перебила всю роботу, яку я могла зробити без інтернету. Мені вистачило 10 я не Да. Все остальное тільки требує інтернету. все седает, телефон, компьютер и все. Так, ну что, седаем? Седаем и мы. Может нас Богдан покормит? Богдан, ты нас покормишь сегодня? Шо, уже? Уже? Ну, Тик. Тикерс. Фотограф, фотограф за еду, понимаешь, хорошо. просят просит, что. Ну вы и жрете, да? Вы жрете, господа. Тики вчера в обед ели. Кофе. Пока на ходов это не похоже совершенно. Зефирка. Булочка з шоколадом. По факту. Ну, Я вже все готов. Двигатися дальше. Зарядився, дивися, дивись як шоколад, хот ходо. Дмитро. Дмитрик. Дмитрусик. Дмитрунчик. расскажу с самого начала. Инициаторами проекта выступили ребята из Киева. Они называются Urban Кураторы. У нас очень серьезная проблема в Мариуполе в том плане, что есть огромное количество очень интересных зданий, исторических, очень важных для города, но они непонятно в какой собственности, либо они в аренде, и очень сложно найти концы и связаться, собственно, с собственником, человеком, который принимает по нему решение. Поэтому здесь мы решили немного поэкспериментировать. Мы начали проект, и потом собственник сам нашелся и нас поддержал, сказал, ребята, молодцы, круто, давайте дальше делать. Вот здесь, я не знаю, куда уже делать, здесь висели два листа ДСП с фотографиями того, как проект начинался, Это на стадии планирования. Мы ограничились пока только на двух как бы, комнатах, на вот этой и на соседней. Кстати, вот это вот тоже уже засыпали, это очень важно. Вот я спрашивал у ребят. Будет детская площадка, говорят. И я очень рад, что мы эту историю начали и сейчас ее продолжают. Центральная часть проекта здесь был, было просто пустое место. И сцена была как бы самым сложным, самым ответственным и самым важным моментом. Это, кстати, тоже основную часть материала нам предоставил завод. Это на самом деле для Мариуполя очень большая редкость. Мы познакомились на стадии того, что они просто спрашивали ребят, что можно сделать в Мариуполе. И мы пришли к выводу, что у нас есть большое количество исторических, очень интересных мест, которые нужно восстанавливать. Вот кстати, если обратите внимание, на земле брусчатка лежит. Когда-то весь проспект был в брусчатке. И у нас есть очень полезный исторический архив в Краеведческом музее. Там можно за 6 гривен, они тебе отправят имейл с отсканированной очень старой фотографии и также делать очень полезные исторические справки. Вот в чем особенность как бы, исторического центра Мариуполя, у нас таких домов очень много, и каждый по-своему уникален. Их строили разные богатые люди, там врачи, судовладельцы и прочие, прочие, и каждый дом уникален каждый пытался показать что-то свое. И вот, допустим, похожего дома больше нет. Короче, часом сдается, Ча? что в Мариуполе час идет по, самому по такому годину. Ну что ты сейчас найдешь, короче? Ну, что? Просто, да. Ну кто-то переоделся просто вчерашнего на сегодня. Кто-то убегал. Вчора такое дівали, сьогодні вже друга. Це цікавіше, ніж те, що ми знімали до того. Мені дуже цікаво, що насправді він каже, що тут ідея була з Києва. Більшість проєктів зробили переселенці з Донбасу. Хотілося б знайти і Маріупольський насправді який-небудь проєкт. Не знаю, хоча б один. Ну тобто, з однієї сторони він маріуполець, да, і це якби його проєкт, але з іншої сторони та ж ініціатива там йшла з Києва. Ну деле, це нічого страшного. Mm. Всі черпають десь то і Та не страшно, ну але по суті що, типу, в Маріуполі немає мозгов, всі їдуть в Київ. за два года город изменился до неузнаваемости. Раньше это был даже я его с трудом называю словом провинция. Это был обычный город рабочих. Мы рады, вот жители те которые те которым это интересно, очень рады, что Мариуполь, ну может так сказать не забыли, пытаются нас каким-то образом все-таки интегрировать в общее общеукраинские какие-то э, проекты, идеи. Вот. Раньше я считал, я житель Калиной, э, я считал, что как бы, ну, здесь есть завод, и мы как бы к нему придаток. А если сделать здесь хотя бы, хоть как-то улучшить экологическую ситуацию и развить инфраструктуру по э, туризму и отдыхающих, город реально заживет. Да поставьте эти же фильтры, которые вы купили, фильтры купленные Суперсовременные, очень хорошие. Но они не, не, не стоят на трубах. Потому что это замедляет плавку. Они не стоят. Но они есть. Приходит комиссия, они их включают, они есть. Вот, вот все работает. Они меряют, да, отличный воздух. Они ушли, эти отключаются, погнали опять все вверх. Это катастрофа. Mm -hmm. Ничего, не, не, пробиваемая. 10 лет, как куплено, 10, все это есть, но непробиваемая ситуация невозможно. Так а завмаш закрылся, Ильича в половину сократили людей, но все равно дым-то идет. Вот сейчас выбросы были такие, оранжевое было все там в городе. Что-то существенное делается. Вот. Но по, по экологической обстановке громада считает, что этого недостаточно. То Турцию можно здесь устроить у нас в Мариуполе. Можно, только вы что же вы сделали с экологией здесь? Посмотрите, что вы сделали, посмотрите, какую вы построили. Здесь в море, прямо в море, вы построили шлаковую гору нереальной высоты, реальная гора шлака. Что вы сделали? Они взяли весь шлак, высыпали в море, они построили, если вы если поедете и посмотрите, вы увидите гигантских размеров в море шлака токсичного, ядовитого, это шлак, это, это страшная история для организма. Люди от, мра, от рака у нас мрут, у нас невозможно попасть в онкодиспансер, люди умирают на, на, дому прямо, они даже не идут. Потому что столько вау, у нас самое большое кладбище в Европе, Старокрымское кладбище, оно официально самое большое по площади в Европе, то бишь смертность в Мариуполе, ну, просто шкалит. Оля, это прям я с тобой сейчас говорю по телефону, мы записываем влог, который ты будешь монтировать. То, о, я тебе передаю привет в трубку и передаю привет во влог. Коля. Слава. Я в будущем, Коля, а ты вообще в прошлом веке, вообще в Закарпатье. Мы остановились у пантеона Славы и, скорее всего, здесь стоял памятник Ленина. Короче, Коля, я тебя обнимаю и тоже, тоже жду встречи, поговорить про Инстаграм, например. Все, ну, Коля, обнимашечки. Обнимашечки. Давай, привет вам всем, передаю на школе монтажу. и Паша оператор тоже продает привет.